шлемы сделаны таким образом, чтобы выдержать один удар. И если они даже упадут там со стола, с мотоцикла и так далее на землю, то они уже больше не будут так держать удар, как они его выдержали в первый раз. Там есть микроэлементы, которые лопаются в тот момент, когда шлем падает, уже он не такой становится прочным. То есть все, шлем убит, даже если он супер дорогой. Так что подумайте и вспомните, что если был такой случай, где ваш шлем упал на землю, он может быть уже негодный. Нужно его проинспектировать и купить уже новый.